Что делать, если скрипит дверной замок, дверные петли или заедает язычок? ВДшка, ВД-40, бывает 60, по-разному называется, продаются в магазинах автозапчастей и других магазинах тысячи мелочей. Брызгаете его немножко и в это ключевое отверстие. Но есть самый простой и дешевый способ. Шприц набираете подсолнечное масло и капаете в эти отверстия. Желательно глубже, можно. Но главное не переборщить, чтобы масло не вытекло снизу. Данный способ можно применить и для дверной петли. Чаще всего они скрипят. Опять же, в ВДшку брызгаем вот это и вот эти отверстия. Или же подсолнечное масло по одной капельке вот сюда, сюда и сюда можно. Самое главное, чтобы масло не потекло вниз. По капельке хватит. ВДшку можно найти практически в любом магазине тысячи мелочей и автозапчастей. Подсолнечное масло и шприц, наверное, есть у каждого дома. Эти средства можно использовать и для других механизмов похожей конструкции, где есть трение и такой неприятный звук, скрип.